Кубанская земля испокон веков славится плодородием. Несмотря на политические веяния и даты в календаре, поля у Слабинского района традиционно приносят рекордные урожаи, вызывая бурю эмоций у хлеборобов всей страны. Имя Михаила Клепикова известно всей России. Легендарный труженик поднял урожайность до небывалых в то время показателей, благодаря своей любви к нашей плодородной матушке-кормилице. Однако Клепиков никогда не скрывал, что успехом своим он во многом обязан людям, ухаживающим за техникой. Традиционно серьезными помощниками хлеборобом являются инженеры-конструкторы и механики. Еще в 30-е годы прошлого столетия, в период раскулачивания и коллективизации в Ослабинске, была создана первая машино-тракторная станция. Здесь молодые руки мастеров возвращали к жизни обветшалые машины и заводили пламенные моторы сердец сельскохозяйственным гигантам. Это предприятие существует и развивается и в наши дни. С 1929 года на легендарном заводе трудятся многие доблестные династии. Одна ветвь династии предприятия неразрывно связана с нашим героем. Александру Еременко пришлось пережить сложное для всей страны время – Великую Отечественную войну. Вместе с двумя братьями, мамой и бабушками Александр выживал в послевоенные годы. Отец призвался на фронт и погиб на полях сражения. Саму войну, будучи ребенком, Еременко помнит плохо. Какие-то отдельные кусочки воспоминаний, конечно же, залегли в душе маленького мальчика, но и те всплывают в памяти с трудом. В момент, когда русские праздновали победу, семье Еременко пришло письмо из военкомата. В крошечном официальном треугольнике указывалось место захоронения отца. Такие печальные письма, по воспоминаниям Александра Сергеевича, пришли в каждый второй дом. Он и многие девчонки и мальчишки после военного времени воспитывались без отцовщины. Александр Еременко признается, времена были сложные. И что мне Запомнилось, я никогда не слышал, чтобы кого-то осуждали, власти осуждали или существующий строй, хотя... Я говорю, их в 1948 году Саша пошел в первый класс 36-й городской школы. Эти счастливые мгновения новой школьной жизни он не забудет никогда. Хоть и сидели по три, а то и по четыре человека за одной партой, теснились на стареньких лавочках, читали один затрепанный учебник, стремление к знаниям перевешивало все бытовые неудобства. От звонка до звонка ребята внимательно слушали учителей, жадно впитывали каждое слово наставников. Отношение к школе, к преподавателю, ну это, видимо, с воспитанием матери моих бабушек, у нас было святое. Свою первую учительницу Екатерину Петровну Проскурякову и классного руководителя Раису Михайловну Губареву Александр Еременко частенько навещал далеко после окончания школы. Эта добрая дружба продлилась на многие десятилетия. Еременко признается, что на все праздники, да и просто прийти на чашечку чая к своим первым учителям, было для него одним из самых главных дел. Так уж воспитали нашего героя. После окончания школы, а закончил Александр Еременко 9 классов. Вопросов о дальнейшем обучении не возникало. Нужно было помогать семье. Способный, подающий большие надежды в математике юноша, пошел работать на завод МТС, где в то время трудилась мама. И вот мы туда мальчишками ходили, два брата моих и я. И у нас всегда вызывало чувство восторга, когда оттуда выходили рабочие с мозолистыми руками в мазуке, в трактористы выходили ну, какая-то была гордость за это дело. Итак, Александр Еременко начинает работать на машине тракторной станции. С головой окунается в рабочий процесс. Ему легко, потому как рядом трудятся родные братья. Увлеченный парень, работая на заводе, оканчивает специализированные курсы в столице Кубани. За хорошую успеваемость его вместе с товарищем отправляют работать по комсомольской путевке. На протяжении трех лет наш герой с другом Анатолием Оголевым покоряли необъятные просторы России. Мы были на строительстве запроводов в химкомбинатов потом мы уже работали здесь на строительстве сахарных заводов. В 1965 году Александр Еременко перешел работать сварщиком на уже родную сельхозтехнику. Дальше рос профессионально, совершенствовал мастерство и благодаря трудолюбию и настойчивости поднимался по карьерной лестнице. Со временем наш герой окончил техникум. Позднее, решив еще обогатить свой запас знаний, поступил в Кубанский аграрный институт. Стремление Александра заметили. Он стал начальником цеха. Позже дошел до должности заместителя управляющего. Работы по воспоминаниям моего собеседника было предостаточно. Александр Сергеевич увлеченно рассказывает, как из разных школ приводили по 30 человек молодежи. Ребятам требовались рабочие места и хорошая воспитательная подготовка. Благодаря наставникам и ветеранам производства, желание работать на предприятии Большинство юношей и девушек не пропало. Они остались в сельхозтехнике и доработали до почетных ветеранов труда. По истечению лет произошло разделение сельхозтехники на три отдела. Александру Еременко предложили должность директора одного из подразделений. В его ведение попало ремонтно-техническое предприятие у Слабинского агропрома. Это тоже очень такой хороший период в жизни нашего района. Это не только нашего вот, большое внимание уделялось и партийной организации именно первому ну, секретарю секретарем Николая это строительство животноводческих комплексов, кормоцехов. Значит, в тот период мы на, место, на мой комбинат сдавали 200 тонн молока в сутки. А в 1992 году произошел развал великой и могучей страны. Этот развал, естественно, коснулся и у Слобинского района, а в частности процветающего сельскохозяйственного предприятия. Хозяйство мы нарабатывали, хозяйство не могли рассчитаться, мы не могли рассчитаться с, с налоговыми инспекцией, с зарплатой. Страшный период. Людям платили мукой, маслом, колбасой и прочее, прочее. Ну, такая вот была оплата людей. И тут начались настоящие проблемы. Из разных источников поступали разные, иногда и сомнительные предложения, чтобы удержать сельхозтехнику на плаву. Но ни одно из них не было серьезным и по-настоящему эффективным. Дело дошло даже до того, чтобы продать предприятие. Хоть и тяжело было, но я считаю, что предприятие должно работать. У меня просто за... в памяти были те годы еще у Слабинской МТС, у Слабинской сельхозтехники. не было просто Перед теми людьми, которые в 1929 году на головом поле это строили, просто было не, не, это неправильно, было бы Выход из сложной ситуации все-таки нашли. В 2000 году сельхозтехника объединяется с группой компании Подшипник. После слияния два предприятия стали работать в одном русле. Сомнений в правильности решения не возникало, и сегодня Александр Еременко уверен, что это было самое лучшее решение, которое помогло им выжить и сегодня добиться серьезных высот. Ну, Квитки мы дали правления. Сегодня вы видите, что предприятие процветает. Мы сегодня, наверное, лучшее предприятие по северному по Южному федеральному округу, даже по стране. В настоящее время Александр Сергеевич занимает должность заместителя председателя Совета директоров. Его трудовая деятельность разнообразна и интересна. Предприятие по инициативе Еременко занимается благотворительной деятельностью, оказывает помощь нуждающимся. Совместно с командой единомышленников Александр Сергеевич носит серьезный вклад, незаменимый вклад в воспитание подрастающего поколения у слабинцев. Девиз нашего героя достоин подражания и звучит так: всегда оставаться человеком и поддерживать в людях жизненную жилку. Я сделал человека, мы комсомол, партийная организация, потому что коллектив той секушники настолько. Одних ветеранов тогда было около 68 человек. Это люди были, которые пришли с вами, закаженные, которые знали, что такое дисциплина, что такое. Поэтому много подчеркнуто, много хорошего и вспоминается хорошо. Помимо своей основной трудовой деятельности, Еременко занимает активную общественную позицию, является депутатом городского совета, сотрудничает с Советом ветеранов, обществом слепых, занимается благотворительностью. В праздники не забывают о ветеранах производства, собирает их на чаепитие за одним столом, вспоминает жаркие трудовые будни и буйную веселую и неугомонную трудовую юность. Еременко уверен: пока человек чувствует свою значимость, пока знает, что нужен и уважаем, он живет. Человек всегда чувствует должен себя, что он нужен в любом возрасте. Он должен быть Раз он нужен, значит ему жить. Значит. С годами у коллектива появилась еще одна хорошая традиция – 27 октября устраивать День памяти в честь тех, кто уже покинул наш мир, но чьи имена навсегда останутся в сердцах. На территории предприятия «Подшипник» Еременко в 2009 году организовал музей боевой и трудовой славы. Самые легендарные имена находятся здесь на видном и почетном месте. Родные ветеранов «Подшипника» с большой охотой приносят старые снимки, предметы обихода, все то, что могло бы стать экспонатом и еще больше рассказать об истории предприятия. Музей пользуется успехом среди молодежи. Юные труженики отрасли с интересом приходят посмотреть на выдающихся сторожил трудовой славы района. Такая практика посещения музея, комментирует Александр Сергеевич, весьма помогает в воспитательных целях. Ну а сам музей коллеги Еременко решили назвать в его честь. Ведь за годы своей работы в сельхозпроизводстве Александр Сергеевич сам стал живой историей предприятия. Его славой, честью и гордостью. В семейной жизни Александра Еременко тоже является примером для подражания. У него большая и дружная семья трое детей и девять внуков. Сын и дочь пошли по стопам папы и работают в группе компании «Подшипник». Двое внуков студентов заканчивают обучение. И счастливый дедушка надеется, что уже его потомки продолжат славную семейную династию на предприятии.